Мы верим в нашу страну. Я уверен, что мы сможем изменить. Я хочу поблагодарить каждого из вас за доверие, которое вы, вы, вы дали нам. И мы делаем в парламенте все то, что от нас зависит. Да, нам закидывают, что мы сегодня блокируем Верховный Совет. Мы блокируем, потому что не остается другого выхода. Правильно? 20 лет истории мы заставили депутатов приходить в Верховный Совет, заставили голосовать персонально. И впервые за 20 лет мы имеем контроль за персональным голосованием. Это очень важно. Нам важно, чтобы парламент работал. Нам важно, чтобы он работал не на кучку людей, олигархов, а на страну, на всех украинцев. Я, я уверен, мы можем это сделать. Мы боремся. Но наша борьба не имеет никакой, никакого смысла. Не имеет силы без поддержки украинцев. Я уверен, мы сделаем все, чтобы ни в коем случае не разочаровать украинцев. Мы боремся. Не просто. Против нас, не только лишь депутатов, а против всех нас используют милицию, прокуратуру. Налоговую никто из украинцев не защищен. И не может уверенно смотреть завтрашний день. Я знаю. одно, Знаю одно. И хочу обратиться к каждому из вас. Невозможно победить, выжидая. Невозможно ждать, что кто-то принесет на блюдечке с голубой каемочкой благо. Увы, это реальность жизни нужно бороться. Мы боремся. Мы боремся и будем бороться, инвестировать свои силы, энергию, время. Но нам необходима ваша поддержка. И мы... Вы будете с нами, и мы вас не подведем. Я знаю об Твердо, четко, без борьбы победы никогда не будет. И мы боремся за наше будущее, за нашу Украину, в которой каждый Чувствует себя уверенным, в которой каждый верит в свои силы, в которой каждый может уверенным быть в детях, которые будут расти и в стране, в которой есть законы, не для кучки, которые пришли для себя, законы для каждого, и каждый должен быть равен перед законом. Я уверен мы сможем изменить страну. Я уверен, мы это сделаем. Никогда не будет в далеком будущем. Мы это сделаем в ближайшее время. Мы знаем, в сегодняшний день власть делает все для того, чтобы пересмотреть законы, пересмотреть конституцию, сделать референдум, выбирать президента в парламенте или один тур. Уничтожить парламент, сделать его ручным, двухпалатным, делается все возможные методы для того, чтобы ни в коем случае не потерять власть. Они не будут. Они... Нет. Мы сделаем референдум а доверии Милуковичу. И каждый украинец, и каждый украинец сделает свое мнение и выслужится.